Мы все когда-то были детьми. Играли в солдатиков, смотрели фильмы про войну и устраивали целые сражения по дороге из школы. Говорят, что со временем игрушки не меняются, меняется лишь отношение к ним. Мы становились взрослее. Отражение в зеркале становилось другим. Наши взгляды и мысли росли вместе с нами. Мы все совершенно разные. Живем в разных районах города. Учимся и работаем в разных местах, слушаем разную музыку и читаем разные книги. Но есть то, что нас объединяет. Это игра. Игра в страйкбол. Только здесь ты понимаешь, насколько значима поддержка друга и насколько важно поддерживать себя в хорошей физической форме. Только здесь отрабатывается командная слаженность и приходит понимание своего оружия. Только здесь ты общаешься с близкими по духу людьми и понимаешь, что ты не один. Мы играем, но эта игра позволяет нам получать новые знания, новые навыки и умения. Поэтому, если потребуется, каждый из нас готов защитить свою семью, свой город и свою страну. Лучше играть, чем воевать.